Все, построил я шалашик. Конечно, с размерами надо угадывать, как правильно его ставить. Здесь я поприкапывал изнутри, поэтому я не боюсь, что сюда что-то зальется из водички, если вдруг пойдет дождь или кто-то сможет пробраться. Якась мышка, ужик. Мы, кстати, ужика только что видели. Так, вот вход. Заходим. Вот так оно внутри. Я уже отгородил спальное место. Одно, второе. Вот здесь вот я буду строить, значит, дакотский костер. Отсюда будет браться воздух снаружи. И вот здесь вот у меня задача, значит, проложить проход. Сейчас я буду копать, потом сверху ложить палочки и засыпать песочком. Теперь мне надо пойти позаготавливать колышки. Сейчас я приду. Все, вот я положил, значит, там веточки, сверху листвой, чтобы песок не просыпался. И сейчас насыпал песок, теперь дерну, возвращаю на место. Вот, чтобы можно было ходить по нему, чтобы песок не тревожить. И вот у нас сейчас будет все красивенько. Вот единственное, что я делал, сейчас ветерка нету, хотя иногда бывает поддувает с той стороны. Правильнее делать входное отверстие с той стороны, откуда дует ветер. Но на вечер ветер станет, в лесу ветра не будет, и сейчас его в принципе почти нету. Поэтому я выбрал более ниже место, откуда у меня будет браться холодный воздух. И сейчас я тут стеночку свою закрою.
Жарится наш шашлычок потихонечку. Работает наша печечка. Печка. Никак. Подходит. Мама, двери. Доброе утро. Доброе утро. Как вам тут тепленько? Нам тепленько, да. Ночью было +5. Да, +5. Садитесь, чаечек сейчас пить будем.